Уважаемые зрители моего канала, сегодня у меня новый проект, как мы это обычно называем, из говна и палок. Значит, в Загормах нашел я вот такую старенькую игрушку и разбитые в хлам часы. Проверив механизм, он работает, стрелочки есть, циферблат тоже есть. Сейчас сниму оргстекло, в середине проделаю отверстие, в общем, примерно вот так вот, чтобы туда вот эта штука вот вошла с гаечкой. Такая вот штука с гаечкой. Видите, да? И соберу, скажем так, вот в этом корпусе часы. Обезьяне в башке дыру сделаем для того, чтобы это на стену можно было повесить. И часики еще чутка поработают. Ну и, кстати, затестим свежесобранные аккумуляторы с вот этой тушкой. Все как раз кстати. Значит, откручиваем саморезики. Так, откручиваем, а не закручиваем. Тут у нас оргстекло, главное его не сломать. Так. Так. Перечь. Надо.
Так, это все пока уберем, все хрупкое. Так. Значит, дырочку центральную я просверлил. Сейчас буду сверлить, проходить большим диаметром. О, как тут у нас все. Ну, зато с первого раза прошли. Дальше придется проходить фрезой. Так. Так. Теперь сейчас супер-пупер инструмент пойдет в бой. Так. Это очень долго. Сейчас попробуем другим способом.
Так опасно. Отлично. Примерно вот так это все получается. Ладно, придется в циферблате просверлить это отверстие. Значит, сверлышком, пятерочкой мы сверлим отверстие. Вот так вот. Раз. И тут как раз получилось вот между цифр. Ничего не испортил. Так.
Значит, сделаем тут следующее. Так. Так. Очень интересно, как... Блять. О. Вон оно тут как было. Да, четко объебался. Переставим. Малую стрелку. Большую. Теперь ставим
Теперь бы еще время узнать. Ну и заведем сейчас правильное время 15:10. Так. Теперь это надо затянуть. Так, теперь обезьяне в башке надо просверлить дыру.
Так. Теперь надо саморезики подобрать. В своей коробочке из маленьких саморезиков подобрал я вот такие вот с широкими шайбами. Ну и примерно вот такие вот часики у нас вот получились. С точным временем. Осталось только обезьяне в затылке дыру просверлить, чтобы ее на гвоздь надеть, и все. Значит, сделал я отверстие обезьяне в голове. Ну, получается вот такая вот глубина. Ну, до последней как раз повесить хватит. Вот такой вот проект получился. И ведь точно говорят, из говна и палок